что не можешь. И крайняя на сегодня песня называется «Ветер». Спи, малыш, не слушай ветер, он не то еще расскажет. Она поет, нашепчет в травах, растревожит, взбудоражит. Спи, не слушай, мы другие, он крылатый, невесомый, изыскал на целом свете ни семьи себе, ни дома. А устанет он, бродя жизнь, так на край земли помчится, отдохнет, нальется силой, чтобы снова возвратиться. Синих лапах там наполнит старый парус, там махнет подолом платья. Скажешь, мол, прощай, родная, да прощайте, сестры, братья. Так, когда-то без причины, без желания оглянуться, ушел из дома, чтобы больше и не вернуться. Ой, не вернуться. Спи, малыш, не слушай ветер, пусть тебя волнует травы, поет про ясные зори, про неведомые страны, да про то, как вид светит, огнёкое светило. Пела мне когда-то ветер, мать узнала, запретила. Ой, запретила.
Спасибо. Сегодня сообщество, где я живу, Запыльков сегодня. Даже Запыльков, не сложно сказать Запыльков, потому что вот с планшета рулит, видите, все это новых технологий. Дим, ты где? Покажись. Вот. Основной, я не заметил, Дима Генцель. Вот. Собственно, человек, благодаря которому сегодня вы имеете возможность нас слышать, потому что иногда бывает то, что играешь, но звукорежиссер дунет, плюнет, и куда-то не туда, и ничего не слышно. Вот. Поэтому спасибо, Димке.